Вітаю глядачів обласного в ефірі пряма мова. І сьогодні гостем студії є главный архітектор Сум Володимир Биков. Вітаю вас, Володимира Борисовичу. Добрый вечер. Отже, сьогодні пропоную поговорити про архітектурний та генеральний план нашого міста, про архітекторів, які так чи інакше брали участь у створенні міста та розбудові. І перше запитання: кожне місто має свій архітектурний стиль. Є великі міста: Харків, Одеса, Київ. У нас маленьке провінційне місто, яке має ну, свій такий стиль, ошатний. Це будівлі, які були зведені ще Харетоненком в стилі класицизм, неоготика. А також є. будівлі, які были зведены еще при Михайло Лушпі. А зараз який стиль переважає? Ну, вы знаете, эта проблема, скорее всего, уже не сомчана архитекторов. На сегодняшний день, по сути дела, в архитектуре отсутствует стиль, потому что uh, каждый стиль определяется своей эпохой, временем, политикой. И если ее назвать, тут мы говорим «соцреализм». Да? мы говорим там сталинский период, мы называем Хрущевка, да, то на сегодняшний день, ну что, у нас есть архитектурный стиль перестройки, его нет. У нас есть сейчас, мы говорим, сегодня только формируется государство как таковое, 20 лет для архитектуры это капля в море, и как такого стиля нету в живописи, то точно так же его сегодня нету и в архитектуре. Он формируется новый. Знаете, я верю в то, что в свое время, когда в семнадцатом году мы говорили о перевороте или революции, то, в общем-то, та энергия вы, выплеснула в мир архитектуры архитектурный, в мир вообще культурный такой уникальный стиль, как уже на смену конструктивизм, да, вот Харьковские здания. И он заполонил весь мир. Вот тогда вот такая борьба политиков иногда реализуется в архитектуре. И я так думаю, для себя мне очень приятно было иногда говорить, что хорошее время как для архитектора, о том, когда, допустим, при работе губернатора Щербаня в свое время Епифанов один строил спортивный комплекс в э, Ведомоне, э, э, «э, э, э, второй делал стадион, один воскр... делал соборную Воскресенскую, третий делал банковскую академию. Вот яркий пример того, как можно в политике, в, во власти через архитектуру показывать свое я и реализовывать. Поэтому теоретически стиля нету. А практически строим, а что получится, история оценит. А почему стиля нет? То есть, возможно, варто, сводя ту или иную будильную, все-таки враховывать попередние? Вы знаете, стиль формирует и сегодняшними какими-то человеческими внутренними требованиями к архитектуре, к образу жизни. Я думаю, что в свое время вот тот период советский, когда людей выгнал из исторических мест, выгнал с населенных пунктов, сел, загнал вот в такие промышленные узлы и посадил их в наши девятиэтажки или в коробки, то по сути дела мы людей оставили без какого-то будущего. Сегодня я в моем видении стиль появится, когда человек поймет, а что ему нужно. Когда он вырвется вот с этого архитектурного гулага, который был создан в, вот, в постсоветский или советский период. Чем можно досягнуть какой-то певной гармонии? Гармония должна быть в самом человеке, и гармония в пропорциях. Я сейчас серьезно занимаюсь анализом деревянной архитектуры, которую первую как практически серьезно уничтожили именно в 30-е годы. И благодаря нашему земляку Таранушенко, который в 20-е годы обмерил вот практически всю слобожанскую архитектуру, церкви это порядка 500 деревянных, церквей, то вот он говорит, что вот тогда Украина, украинский народ или вот эта культура слобожанская создала свои пропорции, свои элементы архитектуры, свой образ. И он был неповторяемый точно так же, как греческая архитектура, как архитектура Китая и Японии. Вот сегодня у нас все урбанизировано, сегодня не поймешь, да, мы иногда говорили, что по всему Советскому Союзу, по Украине одно типовое строение, так? Но индустрия еще осталась та типовая. И заставить сегодня кого бизнес выйти на очень дорогостоящий индивидуальный проект, а искусство требует этого, я вижу, что и такого бизнеса, экономических возможностей нет. И мы видим даже в том жилье, которое у нас есть, мы забыли, уже комфортно. А может, варто поставить какие-то залезные рамки для того, чтобы взводить объекты, он просто вписывался в А вы вместо, знаете, а как, его, только, как только мы это делаем, и в свое время очень противоречивый до да сегодня наверное правильно неоцененный закон про спрощение дозвельной системы, сегодня э, убрали вот вот эту тему гегемонии главного архитектора, как таковой он типа, он единственный решал, что такое архитектор. Но в то же время, и как его качество проекта. И он ставил последнюю печать, и автором скорее был главный архитектор. Мы видим, что сегодня архитекторы получили сертификаты, имеют право полностью отвечать за свою продукцию и за свой стиль и образ. И здесь уже я вижу как бы европейский, мировой подход к архитектуре. Потому что, честно говоря, в Европе, в мире нет такой посады, как главный архитектор города. То есть есть сертифицированный архитектор, и, пожалуйста, заказчик к любому моменту подходит. Потому что я думаю, что это элемент еще с советского периода, когда вот эта вертикаль власти и распространялась на архитектуру. Послушайте, Володимир Борисович, до вас же приходят там, люди, которые собираются и той или иной объект, и его показывают. И он отвечает, відповідає, не отвечает требованиям. Відповідає можете на определенном этапе это и сказать, что нет, он не вписывается в место суммы? Вот здесь сегодня жесткое требование правила генерального плана. Если он отвечает территорию генерального плана функциональному использованию, не нарушает высоту, исторические какие-то ограничения, рекреационную тему, соответствует той функциональному назначению, который определен генпланом, зонингом, то, пожалуйста, я не имею права. Любое мое вмешательство будет расцениваться как нарушение авторского права или даже скажут, что, извините, чиновник волонтерист навязывает свое мнение и требует там что-то. Конкретнее, перехожу до объекта, ось у нас есть улица Соборна, есть улица Воскресенская, которые створюють неповторный антураж затишку, спокою, комфорту, краси. Если ниже опуститься, то это будет улица Казацкий вал. И что мы там видим? Это величезный торговый центр, універмах Київ, які створює атмосферу суцільного базару і ті залізні величезні конструкції, що там панують, вони навпаки, мені здається, руйнують цей образ такого затишного і комфортного міста. Вы знаете, если мы начали с улицы Соборной, то, вообще то на Соборной есть такое кафе Конфетка, кафетка, да, конфетка. вот, вот кафетка. Вот у меня есть материалы, 1878 год, где есть подпись главного архитектора города и есть подпись главного, ну, или мэра, так. Угу. А, удивительно, что подпись главного архитектора В. Быков. А, и а, там написано, проекция со, соответствует а, с пожарным и строительным а, нормам. Все, больше ничего. На сегодняшний день на вот универмаге, о котором мы говорим, на его достройках нет подписи главного архитектора. Он, в общем-то, по сути дела, является лицом подхода современного бизнеса, а не архитектуры, поэтому что-то запретить, как-то запретить, тем более, что если раньше функции главного архитектора забирали больше были и строительный контроль, то вот когда вертикаль строительного контроля газка забрали э, в, в, на, на, в Киевскую структуру государственную, то по сути дела, мы, я как вы могу больше сказать, могу поплакаться, но официально запретить какие-то, ну кроме этого, я думаю, это уже такой достаточно публичный, про него много говорили про это объект. Другие объекты, по сути дела, процедура очень сложная. Тем более сейчас вообще запретили заходить и делать какие-то проверки. Вот это уже, как говорится, на А чем можливо, есть контролирующие органы, которые должны за этим дбать, а, Просто в таке складывается уявление, что вы сильный генерал. Я думаю, вот сегодня, если вот на этой неделе примет решение о том, что строительный контроль зайдет а, а, уже в полномочия местных органов власти, тогда я, я как главный архитектор или миски голова, кто-то будет отвечать за то, что нравится не нравится или соответствует это нормативной базе или не соответствует? Тогда из нас спрос. Сейчас это от нас забрали. Я понимаю самобидный вопрос: а какой ты нафиг танкист, да, или какой-то архитектор, если ты не можешь прийти? И я раньше в советское время я там в районе заезжал, мне не нравилась хата, и мы там ее сламывали, крышу сносили, двери выбивали. Извините, это время ушло. Ну не нравится, что я должен в суд обратиться? За что? Что-то нарушено? Мы, вот, вот в этом есть еще проблема. Ну, ну при нами куда извернуться? Ну, просто так. Вот, ну, вот, куда то все. Вот поэтому крест архитектора, все до архитектора, ой, поганый архитектор, вин не сниз. А то, что там тысяча рабочих мест, <laughs> дорогих, горят. ну и что? А куда я выйду, если так, ты не мне не знаю, снесешь? А, цей центр сделать там в стиле барокко. Я так же не... вважаю, что там э, выстачает обе кушчев для того, чтобы много рабочих мест, чтобы створити ошатную да. картинку. Поскольку это це центр города, приезжают гости, перше, первое, что они видят... Ошатную картинку у нас есть. Жизнь. Помните, даже был определенный конкурс проводили, и даже участвовал как, помню, там, архитектор с Японии. Картинах у нас достаточно, у нас достаточно, нет сейчас ресурсов этим заниматься. Вам подобається эти объекты? Ну, вы знаете, как художник художнику а вам подобається этот объект. У меня есть своя особистая точка зору, просто хотелось вашу Но это не объект. О чем можно говорить? О стиле, о форме, о содержании. Что может, что может в нем понравиться? просто дивно, яким чином и все так ходят, дивуются, mm -hmm. биткуются. Ну вот на таких А он продолжает разрастаться. Вот на таких. На металловые конструкции, как лапкой так. На таких Задово, объектах и будет формироваться будущая архитектура, скажу. Вот видите, вот там кто-то снес собор, кто-то закрыл улицу, кто-то прикрыл перспективу, кто-то сделал этажность. Я думаю, что я не вижу в этом большой печали, потому что придет время и э, он все-таки получит свою реконструкцию и сделается соответствующий попытки были. Помните, у нас был проект, мы над фасадом занимались, когда делали пешеходный мост с увязкой, реконструкцию данного объекта универмага. То есть я вижу о том, что придет время, и никак он не останется в таком виде. Сколько думаю... часов? Ну, руки в 10, например. Нет, я думаю, до моей пенсии успеем. Это года три. Три роки. То вы обещаете, что через останусь. три роки... Ну, через... тогда должны мне пообещать, что я останусь городским архитектором, и это мой будет дембельский окон. А что вы сделаете? Поделитесь. Какие важели застосуете? Важели творческие и личные обаяния. А сейчас не можно, да? Нет, а сейчас обаяния? его можно, но до пенсии еще надо дотянуть. Зрозуміло. В місті, про економічну кризу, триває будівельний бум. Часто і густо зводяться будинки і підприємства на прибудинковій території наших жителів багатоповерхівок. І одна із таких ситуацій по вулиці СКД, коли намагалися звести аптеку. Чим саме завершився цей конфлікт, і як ви дивитесь на це, що чому з людьми не узгоджуються? Чому вони мають виходити мітингувати і відстоювати ну, такі в досить агресивній формі свої інтереси, коли це можна було просто домовитися? Ну, я бы поставил свечку за то, чтобы все-таки у нас хотя бы в городе был бодивельный бум. Его нету, и, к сожалению, я вижу у себя в, в рабочем кабинете, что практически, если кто-то и заходит, то мы, знаете, с хлебом соли встречаем. Да? К нам приехал, к нам приехал заказчик. Вот. Что касается этой локальной ситуации, ей уже более 10 лет, и в этом году, наверное, она закончит свою скандальную историю, надеюсь. В свое время на прибыдентковой территории предполагалось разместить аптеку, аптечный комплекс. Вот. Но на то Прямо на, дитяче... на дитячем ну, Там было до детячьих, ну там оно это в перманентном таком моменте, но потом... А ну, С... можно, трешечки, посунутые там. Да, за, за были, были варианты, предлагали этим людям уже в течение десяти лет, десятки вариантов предлагалось на новую площадку, но почему-то они остались на своем мнении. И здесь вот показались позиция современного градостроительного подхода, она в, в одном момент и отрицательна, в другом положительна. Иногда вот громада или жители города, в общем-то, четко решают свои и позиции именно в таком виде. Почему? Потому что э, вот у меня сегодня лежит, допустим, архитектурно-планировочное задание на строительство здания Обсовпрофа, да, вот нашего, которое мы знаем на, на, площади, на Майдане, да, на площади Незалежности. Ну вот это планировочное задание состоит из двух страничек. Вот, и решение выконкома о сносе практически 15 домов. И, в домов, в которых хоть семьи, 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 и читаешь, вот улица, вольный лужок. Там, Петренков, Кабасало, пошел Клащенко, Назаренко, то-то-то-то. Снос до двух домов и э, изъятие земли там 1240 метров квадратных. То есть, извините, 20 лет назад, а подпись тогда еще на то время Ильченко Николай Тимофеевича, выкопыровка с генерального плана, тогда можно было легко уничтожить порядка 20-30 домов, чтобы рядом, даже не на этой площадке, а сделать территорию благоустройства. У кого там, спрашивали раньше. Поэтому за этот период сегодня очень сложно менять. Э, тогда люди, вообще вообще боялись выходить. Сегодня иногда я вижу даже где-то эта планка переборщилась и, наверное, все-таки вот тема громадского обговорения и публичных обговорений проектной документации, которая сегодня началась, даст возможность уменьшить скандал. Они больше, понимаете, мы их иногда даже больше раздуваем, чем они на самом деле. Ну да, раньше можно было запропоновать какие-то варианты, а зараз у нас просто варианты не пропонуются. У нас будинки сносятся на том месте какой-то альтернативы. Это просто может быть какой-то обетянкой, Да. Вы с этим? Я погоджу, что это было так, но на сегодняшний день снести просто дом і последние дома, которые город снес, это при строительстве моста вот, 20 лет победы, то мы видели, что в начале для проекта идеально надо было 30 домов снести, снесли в половину меньше, это была программа 5 лет, это я помню каждое приемы Минского головы, насколько они там скандальные люди требовали, то вот, в общем-то, в таких объемах, которые были 20 лет назад, реально город уже даже один дом не может снести сегодня, потому что это миллионные затраты. Можливо, перемовы не проводить с людьми, перед там, черговым будильницей, враховать их точку зору, чтобы они не вдавались до радикальные день не подобается, компромисс, предприемцев, для людей. Этого, для этого, в общем-то, поймать опять культура создания проектной документации. Я сколько раз и телевидение, и в вашем эфире, и на радио выступал, когда мы работали над генеральным планом. Я говорил, люди, горожане, сумчане, побольше предпринимайте, обратите внимание на генеральный план. Генеральный план уже существует три, три, больше трех лет, и сейчас только начинает доходить, что ой, там у меня там не такая земельная делянка. Да я не то хотел. Поэтому я думаю, что вот сегодня вот работа вот в современном как мы там принято сейчас говорить, европейском, даст возможность людям более ответственно относиться к разработке проектной документации. И архитектор, то здесь не Быков, не Иванов, а весь проектный институт. Допустим, наш Винплан делал Дипромиста, это киевский державный ведущий проектный институт. Он в параллельно Харьков делал, Винницу и Сумы. То есть одинаковая школа, один подход. И вот здесь надо было внимательно к этому подходить. И завтра это еще будет жестче. Написано там такая-то территория. Все, больше ничего не будет кроме именно такого объекта, такой высоты решения. Но я вам скажу, что со сносом сейчас это, это самоубийство. На снос никто не идет. То есть можно будет с людьми в перспективе, когда будет архитектурная культура? Я думаю, что на сегодняшний день э, трудно говорить о культуре. Я думаю, что все-таки здесь будет э, правила игры, э, именно законодательно Кто законодатель... будет эти правила игры? Я думаю, они должны установиться самим городом. Ведь, э, по сути дела, вот как здесь, я говорю, снесено 20-30 жилых домов в исторической части красавцы дома, которые были уже в 80-е годы, было понятно, что это историческое наследие. Это одна категория. Другое дело, что мы говорим, вот мы хотим там расширить улицу Роменскую. Или была идея моих коллег-архитекторов снести, допустим, всю засумку вот, там свыше 300 домов. Ну, я говорю, так тогда выйдите, объясняйте этим людям, что им завтра ничего нельзя будет строить, ни веранду, ни пристройку. И они годами, как раньше, годами не ремонтировали дома, ждали, что их кто-то снесет. Я ведь разумею. Мила. проїзди з кінцевої зупинки вулиці Прокоф'єва в сторону пришубу загородили і завалили будівельним сміттям, навіть не встановили необхідні дорожні знаки. Було колективне звернення у 2012 році, і рішення міської ради на проїзд було надано дозвіл. А яка ситуація зараз? Чому не можна там проїжджати? Ну, во-первых, мы говорим про Пришипскую площадь. Да, так? Да, да, да. Она сегодня технически расчищена. В генеральном плане улица войкова Пришипская четко определена. Есть одна магистраль, есть дороги внутриквартальные. Так получилось, что на сегодняшний день одну дорогу закрыли возле нашего МЧС. Закрыто. А ну, НЧС сами, то есть там типа аварийный выезд, там еще что-то. То, то есть есть ворота. Да. <свят> да. А второй вопрос, это вторая часть улицы Войкова тоже люди сами перерыли. И вот 4-5 проезда в этой территории соединились на одном вот этом маленьком куске территории. Конечно, тем более там еще пятиэтажный дом, который практически под окнами проезжает машины. И это вот именно этот скандал. Я говорил и с нашим и, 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 УКСом, и управлением. Потому том, что давайте все-таки, если у нас генеральным планом передбачено все пять этих проулков рабочих, они должны быть все открыты, они должны быть заасфальтированы, и тогда мы рассредоточим эту проблему. Потому что, честно, мы в один узел собрали пять, ну, достаточно большую территорию города, угу. и через один возле одного угла дома устроили вот такой переход. Будинец со стадиона для игры хоккея на траве, его назавжды выкреслили из плану? Ему больше не места в нашем месте? Ну, я так думаю, в мыслях такого нет. На сегодняшний день территория, есть резерв у нас в районе, мы говорим, Черепина. Там осталась территория для спортивных стадионов, комплексов. Вопрос только в инвесторах, конечно, чего сегодня очень не хватает. Есть какие-то перспективы? Нет, а самая домовленості... главная перспектива сегодня о том, чтобы держать территорию. Домовленности я вижу никаких. А кто мог бы, например, вы знаете, я верю в то, что если мы сегодня все-таки дадим по полномочия, и пойдем по принципу развития, вот у меня были встречи с польскими коллегами о системе все-таки самоврядувания, я думаю, на такие объекты город в ближайшее время будет сам находить деньги. Еще три года? Ну, не, не, вместе до трех это быстро, эти объекты быстро строятся. Перспективы будивництва молодежного центра «Романтика», которое было побудовано еще при Лужпе? Я был сторонник и в свое время уже несколько лет выступая, помните, была попытка его снести, заменить, сделать пристройку. Это выдат нас поруда, мы ее в свое время включили к знаковым объектам. Технически у него в очень хорошем состоянии, дай бог, чтобы мы сейчас так строили качественно, как тогда был построен этот объект. Он должен быть сохранен как памятник, как история, как время, как стиль. Мы говорим сегодня, вначале говорили о времени там, советского реализма, вот, социалистический период застройки города. То, в общем-то, он должен быть сохранен и даже э, успеть с возможностью сохранить элементы как фасадные, так и наружной интерьера, чтобы мы понимали, что была такая эпоха Сносы, и такое возможно. Не будет не ближайшем часом, а сколько шла мова про це и побудувати щось нове? Не, нет, я ярый противник какого-либо сноса, или мы сегодня все сделали для того, чтобы это была территория рекреационная, и по этому зданию не можно было провести никаких именно таких радикальных мер. У нас идея декоммунизации, что будет с памятниками Лушпи, Кожедубу Лушпи. Каждый дуб еще раз служба. А что будет 100, 110 улиц, которые мы должны переименовать? Что будет с улицами, какие да, вы маете переименовать? Что да, будет с городом. Поэтому, вы знаете, меня больше будет интересовать, а что будет с союзом архитекторов? Потому что союз архитекторов, в моем понятии, это именно того периода система, которая уничтожала творчество архитектурное и решала. Я думаю, общество в целом должно ответить на этот закон, но я не хочу верить в какой-то опять в очередной радикализм, который, по сути дела, расстроит только людей, по Солі, Володимир Борисович, на цьому наш ефір завершений. Бажаю вам удачі. Ми протягом доби збирали запитання до вас. Я вам mm -hmm. передам. Тут є і просто yeah, жарти, і критика. Я гадаю, що ви до критики нормально ставитесь. З любов'ю. всім нагадаю нашим гостям, що у нас в студії був головний архітектор Сум Володимир Биков. Дякую за увагу! Бережіть себе.